года, летней ночью на даче. В маленькой комнате стоял на столе у окна пузатый самовар. Смотрел в небо и рассуждал. Дело в том, что люди забыли прикрыть трубу самовара душилкой и ушли, оставив чайник на конфорке. Углей в самоваре было много, а воды мало. Вот он кипятился, хвастаясь перед всем блеском своих медных боков. Замечаете ли, чайник, что луна чрезвычайно в самовар влюблена? Чайник был старенький, встречный на боку и очень любил дразнить самовар. Он уж тоже начинал закипать, и это ему не нравилось. Вот он поднял рыльце кверху и шипит самовару, подразнивая его. На тебя, луна, смотрит свысока, как на чудака, вот тебе и на. Самовар фыркает паром и ворчит. Больше нет, но с ней соседи, даже несколько раз дня. Оба с бедной из меди, но она вкуснее меня. Это рыжая лунишка, вуй на ней, как ей пятна. А какой-то хрустунишка, даже слушать неприятно. Зашипел чайник, тоже выпуская из рыльца горячий пар. Этот маленький самовар и вправду очень любил хвастаться. Он считал себя умницей, красавцем. Ему давно хотелось, чтобы луну сняли с неба и сделали из нее поднос для него. Фарситов фыркая, он будто не слышал, что сказал ему чайник. Поет себе во всю мощь. Фу, как я горяч, фу, как я могуч. Захочу, прыгну, как мяч, на луну выше туч. А чайник шипит свое. Вот и злойте, говорится, да готово. Сейчас дракон говорит, тыленько попробуй. Самовар до того раскалился, что посинел весь, и гудит, и дрожит. Потеплю еще немножко, а когда наскучит мне, сразу выпрыгну в окошко и женюсь на луне. Так они оба кипели и кипели, мешая спать всем, кто был на столе. Чайник дразнит. Она всегда круглей, зато в ней нет углей. Синий сливочник, из которого вылили все сливки. Сказал пустой стеклянной сахарнице. Все пустое, все пустое, надоели эти двое. Да, как болтовня раздражает и меня. Ответила сахарница сладеньким голосом. Она была толстая, широкая и очень смешливая, а сливочник так себе, горбатенький господин унылого характера, с одной ручкой. Он всегда говорит что-нибудь печальное. Ах, всюду, в меня залезла глухо и щекочет стенки мне. Ох, я боюсь, что сейчас засмеюсь. Проснулась чумазой тушилки и зазвенела. Ах, вот она и
прячься. Не, не прячься, а я поделился с ней водой и огнем. Она со мной тогда жила бы не скучая, и шел всегда бы дождь из чая. А если днем она должна ложиться спать, чтоб по ночам светлее сияло ее солнце. Я мог бы на себя и днем, и ночь взять обязанности солнца. Света и сглаженные я больше дам, ведь я выезжаю, чем положено. Светите день и ночь, ему не по годам, а это так легко для тех, кто выехать. Тушилка обрадовалась, катается по столу и звенит. Ах, это очень мило, это очень мило. Спасибо. У нас солнце. Ах, как интересно. Но тут кран развалился самовар на кусочки. Кран клюкнулся в полоскательную чашку и разбил ее. Труба с крышкой высунулась вверх, покачалась и упала на бок. Откололась ручку у сливочника. Тушилка, испугавшись, откатилась на край стола и бормочет. А чашки ничего не боясь, хохочут и поют.